І власне про погляди далі закордонних аналітиків на ситуацію в Україні, ми вирішили запитати Павела Усова, а пан Павел із Білорусі, він політичний оглядач з Білорусі. Добрий день, Добрий день. пане Павел, скажіть на прикладі української революції, ви а, хочете взяти приклад для Білорусі? Можливо, ви знаєте, дуже важко говорити про те, як українська революція повлияє на Білорусь, тому що все-таки система політична. в Беларуси гораздо более жестче реагирует на все признаки проявления недовольства. То есть система, она консолидирована и до такого уровня протестов, конечно же, не допустит. Ну а вы считаете, что, например, разгин а, Майдана, который был 30 листопада, это не жестко? Дело в том, что реакция общества на этот разгон был совершенно другой, чем, например, реакция белорусского общества на разгон демонстрантов 19 декабря 2010 года, когда не менее жестоко участники протестных акций в Минске были разогнаны. Тем не менее, никакой реакции со стороны остального общества этого не вызвало, потому что власти действовали на опережение и действовали очень жестоко. Практически все кандидаты кандидаты в президенты были арестованы. Один из них до сих пор Объятная находится эмоция, в тюрьме. Да. И порядка тысячи человек участников тех акций были были также арестованы. Поэтому такой самоорганизации, такой энергии протеста, который есть в Украине, в Беларуси, к сожалению, к сожалению, нету. Второй момент – это, конечно же, степень консолидации политического режима, степень институционализации его в Беларуси, он все-таки уже на сегодняшний день существует практически 20 лет. 20 лет режим Лукашенко безраздельно господствует в Беларуси. В Украине эта система не успела набрать силу, не успела консолидироваться. Поэтому для, я уверен, что для Януковича была полной неожиданностью такая реакция общества после разгона Евромайдана 31, 30, 31 ноября. Яку найбільшу помилку вы вбачаєте в діях української опозиції в, данной, в данном пытании. Мне кажется, что опять-таки нет такой-то единой общей визии и стратегии, что должна делать именно парламентская оппозиция. Она ожидает какого-то компромисса, какого-то выхода на встречу Януковича, именно предложение оппозиции. Но, на мой взгляд, верить либо доверять авторитарным лидерам такого масштаба тоже как и Янукович, нельзя. Для них слово, для них какие-то уступки не имеют значения до тех пор, пока они находятся во власти. А все-таки, на мой взгляд, парламент. Оппозиция в Украине хочет найти компромисс, при котором Янукович все же останется при власти, но будут определенные уступки в каких-то конституционных законодательных моментах, однако без радикальной... Без радикального изменения политической системы э, и смены власти никакие уступки э, не спасут оппозицию. То есть необходимо жесткое давление, на мой взгляд, на власть, необходимы новые выборы, необходимо возвращение Конституции 2004 года. Если власть останется сконцентрирована в руках Януковича, э, я думаю, э, авторитарных тенденций, не збіжать в Україні. а мені цікава ваша думка як закордонного аналітика. Кого ви вважаєте лідерами опозиції зараз в Україні, яким довіряє майдан? Вот те призвища, можно назвать? С моих наблюдений и общений угу. с представителями тех людей, которые находятся на сегодняшний день, такого масштабного доверия на сегодняшний день нет никому. И также мой взгляд, внешний взгляд на фигуры, которые на сегодняшний день имеются на поле политическом в Украине, какого-то такого выраженного лидера на сегодняшний день не наблюдается. Ну, кроме, конечно, символа на сегодняшний день политического, это Юлия Тимошенко. То есть, будь она, на мой взгляд, сегодня на свободе, будь она во главе вот этих протестных масс, я думаю, что конфигурация політичного пространства була б совершенно другою. Ну, а що в такому випадку робити? Немає лідерів? Ну, умовно кажучи, немає. Тобто, все ж таки, ну, є, але, як ви кажете, що якщо немає довіри, то що робити в такому випадку? Звісно, прежде всего, тут необхідно не йти ні на які уступки зі сторони опозиції, на ті уступки, которые на які пропонує піти власть, продовжувати действовать так, как действуют представители сегодня радикального крыла Майдана, то есть держать систему в напряженні і требувати э, далі. В наступление на власть требовать дальнейших уступок, і, звісно, в Конституційному плані, в законодательном плані Конституції 2004 года. І ще питання: як у Білорусі висвітлюють події в Україні? Тому що ми знаємо, як показують російські канали, знаємо, як реагує Європа, як э, білоруси бачать події в Україні? Э, сегодня, внимание, всех государственных СМИ. Не нужно забывать тот факт, что пространство массовое в Беларуси, оно под контролем у государства. Такого разговора, как мы ведем с вами в Беларуси, невозможно вести. Поэтому основное, основное внимание средств массовой информации в Беларуси сконцентрировано прежде всего на Олимпиаде. И даже в период таких серьезных противостояний в Киеве, особого внимания средства массовой информации государственной ситуации в Украине не уделяли. Конечно же, независимые СМИ, прежде всего, всего интернет-страницы, интернет-медиа, они сконцентрированы полностью на том, что происходит в Киеве и полностью поддерживают uh, эти процессы. Ну, нужно сказать, что практически все лидеры оппозиции белорусской были в Киеве, выступали на Майдане, и поэтому в этом плане солидарность демократического сообщества с тем, что происходит в Украине, абсолютная. Дякую, пане Павло, было цікаво интересно прочитать ваши комментарии. Спасибо. Павел Усов, политический оглядач из Беларуси, говорил про погляды закордонных аналітиків аналитиков на ситуацию в Украине.